Хочу сегодня поделиться своим мнением, ну и так взглядами, почему я не отмечаю Новый год уже несколько лет, многих-многих лет. А как я к этому пришел, да и вообще, чтобы понимать вообще, что это такое, то есть мне понадобилось время, и хочу сейчас вот высказать свое мнение, которое я никому не навязываю. Как бы думаете и решаете сами. Ну, просто вот делюсь как бы мнением своим. Мне было лет 16-17 примерно. Отмечали мы Новый год уже, будучи такими, ну, достаточно, как нам казалось, взрослыми. Уже не в кругу дома, семьи, а в кругу друзей. Ну, собирались, как обычно, у кого-то в доме там или в квартире и отмечали, у кого родители уезжали. И тут какой-то Новый год, я уже не помню, ну и что-то какую-то дискуссию завели с ребятами. О чем мы вообще отмечаем-то? Ну и как-то внятного ответа никто и не получил. То есть, ну Новый год, ну Дед Мороз, ну Санта-Клаус. Нет, ну у нас Дед Мороз, а на Западе Санта-Клаус. Ну, никто не мог вообще понять, о чем мы вообще сюда пришли и что мы отмечаем уже несколько лет. Вот. И еще так интересно, многие вот ребята у меня в том же возрасте тоже не очень понимали, а елка тут вообще при чем. Как бы все привыкли, хотя мы городские жители, но все равно мы видели, когда хоронили людей, там на кладбище были, что елочными веточками там устилали дорогу от гроба до кладбища, там от дома, где, смотря там, или от церкви, откуда гроб выносили. И венки были елки, то есть тоже как-то непонятно, да, вроде елка это символ какого-то там проводов там умершего человека в мир иной, а тут какая-то радость, то есть, ну, вообще не состыковка полная. То есть, ну, понятно, молодые, горячие, мозги, в мозгах ветер, и что-то как-то это дело-то и забылось. Но у меня почему-то эта мысль осталась в голове, я начал как бы копаться, искать вообще, откуда ноги растут, что такое Новый год. Ну, интернет в то время был, но такой как бы слабенький, какие-то книги, что-то кого-то спрашивал, читал. И, в общем, честно говоря, я не очень помню. Но как бы помню только, что обычай отмечать Новый год в ночь именно с 31 декабря там, на 1 января появился в России при Петре Первом. А до этого, с принятием христианства в 988 году, его отмечали 1 марта. Ну, как я понимаю, это, видимо, начало весны, что ли. То есть, а в 1492 году дату закрепили 1 сентября отмечать Новый год. Ну, то получается, что, видимо, сбор урожая отмечали. Ну, то есть он привязан к чему-то, этот праздник. То есть, ну, Новый год чего-то. То есть, ну, чего-то. Какого-то события. И, кстати, 1492 год, вроде как это ровно 7000 лет от сотворения мира. Ну, если я не прав, поправьте, но, по-моему, так. И еще в 1492 году это год открытия Америки Колумбом. Ну, то есть такие даты, да, как-то почему-то вот именно этот год как-то стал какой-то значимый, что ли. Так, ну, а при Петре было принято вешать венки вот на ворота и украшать елочными ветками и елками дома. Ну, вот тоже, да, как-то не очень понятно. И, кстати, народ был тоже, воспринял эти нововведения как-то, ну, очень плохо. То есть он вообще не понимал, к чему эти елки. Но Петр Первый, по-моему, атрибуты взял с немецкой слободы. Они там отмечали, то есть у немцев вроде как елка это символ там какой-то радости, то есть что-то такое. А вот и он решил вот таким вот образом как бы подражать Европе. И после вот только смерти Петра перестали вот эти украшать елками дома, ворота. И то есть вот как-то не очень понятно вот этот праздник, к чему он привязан, как это все
происходит. Но я, честно говоря, стесняюсь. Я, то есть, перестал отмечать Новый год. Мне было лет там 18-19. Вот что-то такое. Вот просто перестал, потому что я не понимал, чего я отмечаю. Начал спрашивать у людей, как бы, а что за праздник. Вообще мне редко кто мог ответить, что это за праздник, как он вообще. Ну, то есть, точнее, что за праздник. Ну, что именно, к чему он привязан, этот праздник. То есть никто мне не мог ответить. Я, честно говоря, так стеснялся, на меня как на идиота смотрели. Думаю, ты что, это же Новый год, это же подарки, это же Дед Мороз. Я говорю, да я это все понимаю, а что Новый год-то чего? То есть не мог добиться. Я реально стеснялся, на меня смотрели как на идиота. Вот, и я, конечно, это дело забил, то есть я уже понял, что не надо никому об этом говорить, потому что как-то это очень людей смущает. И как бы не отмечаю. Ну, тогда поздравляю всех с Новым годом, так, типа того. Ну, на самом деле, как бы для меня это обычный день, и мне даже нравился этот Новый год, потому что там 1,5 недели выходные дни, там, после батрачки, да, вообще прикольно. Еще и за деньги платят. И где-то лет, не знаю, наверное, 12 назад я сидел, играл в компьютерную игру, онлайн РПГ, и тут решил приколоться, ребят поздравить с Новым годом. Ну и пишу в общий чат, типа, ребята, всех с Новым годом, там, типа, на меня такие, ты что, прикалываешься, какой Новый год, мы тут в игру играем, а ты о каком-то празднике там вспомнил. И я такой, ничего себе, то есть не я один такой, а там народу, ну, я там общался с очень многими, там и общий чат был, и такой внутренний, то есть и мне практически все там, ну, как бы, нет, никто никого не обижал, просто говорили, как бы, да хорош, ты что, не отвлекайся от игры, там, Новый год, кто его отмечает. Я думаю, ничего себе молодежь какая, то есть продвинутая, ну, понятно, что я ни с кем не стал разговоры эти вести, а почему вы не отмечаете, еще что-то. Ну, то есть и тут я как-то воспрял духом, думаю, ничего себе, как бы, не я один такой, начал искать народ, кто не отмечает Новый год. Ну, таких людей, на самом деле, очень мало из моего окружения. То есть все в основном отмечают. И непонятно, что отмечают. То есть, опять же, никто не знает, к чему этот привязан праздник. Вот. Ну, так что я вот не отмечаю Новый год. И как бы прекрасно себя чувствую. Да, прикольно, такой праздник. Но, опять же, как-то мне он... Не знаю, почему вот именно вот в этот день, непонятно. Так что вот хотел такой мыслью с вами поделиться. Если есть кто-то, кто не отмечает Новый год и по каким причинам, то пишите в комментариях, пообщаемся. Но у меня причина одна, почему я не отмечаю, насколько, если вы внимательно слушали и поняли, потому что нет привязки к какому-то определенной дате. Точнее, к событию какому-то определенному. Хотя Задорнов... Я, кстати, не помню этот концерт. Не могу, я не прям так вот сильно искал, но не мог найти его. Он говорил, что вроде как римляне отмечали последний день сбора налогов. И вроде как этот праздник у них вот как бы типа налоги собрали и все хорошо. То есть пополнили казну и все прекрасно. Не знаю, я этот концерт не нашел. Информацию я, честно говоря, не искал. Потому что мне не прям вот столь это важно, там, римляне какие-то там когда-то не отмечали. Нет, все это понятно, историю надо знать, но на данный момент мне это просто не интересно. Это я так делюсь своим мнением. Вот. Кстати, еще Ильф и Петров, мне понравился рассказ у них, «Одноэтажная Америка». Это был, по-моему, 35-й или 36-й год, 1935-36 они туда ездили в экспедицию. Они писали о том, что, говорит, мы не понимаем, зачем они отмечают, вот я не помню, то ли Рождество, по-моему, про Новый год. Это же маркетинговый ход, это же скупают столько, говорит, подарков. Вот всем, каждому надо подарить подарок. Вроде как бы мелочь, но магазины на этом так навариваются. Кстати, интересная у них тема такая была, можете почитать, кстати. Может быть, я не так выразился, ну, не цитирую их, но мысль вот такая была. Мне так еще понравилось, думаю, ничего себе. То есть даже вот эти вот писатели тоже к этому отнеслись, как бы к Новому году так, ну, типа, что за праздник непонятный. Может быть, я ошибаюсь, но вроде это так было. Так что, если есть какие-то соображения, мысли, то, пожалуйста, пишите, пообщаемся. Но причину из-за того, что, ну, я уже
рассказал причину о том, что я не вижу смысла отмечать этот праздник, потому что не понимаю, к чему он привязан, к какому событию, так сказать. Ну, тем более, ну, понятно, что где-то за рубежом это может быть какое-то событие, но я имею в виду в России. Так что вот так вот. Ну, все. Всем пока. Пища к размышлению я вам дал. Все, всего доброго.